все там же, в поселке Северном. На обзоре у нас был первый домик, на который снимали, получается, вот этот, он был 150 квадратных метров. Сейчас зайдем, посмотрим дом, 146 квадратных метров. Он также располагается на 5 сотках земли. Он также идет с газом. Ну, соответственно, септик, скважина. Также вон рыбалка, пожалуйста, смотрите, вот сидит паренек, рыбу ловит. Бесплатная халявная рыбалка. Не надо 1500 платить где-то, чтобы выехать. Ну, хотя, если надо от жены сбежать, можно и заплатить. Ладно, не в этом суть. Смотрим домик. Также керамический кирпич, полностью дом из кирпича, это один и тот же застройщик. По фасаду дома те же самые, получается, столбы идет из кирпича, лента залита под парковочное место, под один автомобиль. Там же септик идет, здесь, соответственно, идет дорога, асфальт буквально через 3-4 дома. Давайте пройдем сразу же на территорию дома. Она, в принципе, не отличается ничем, так как он также на 5 сотках земли. Отличается в доме только планировка. Соответственно, приложить руки, когда здесь сделать, ну, когда вы будете облагораживать двор, вам по-любому, когда мы покупаем дом, нужно его приводить в порядок. Цена дома, не спорю, велика. Ну, как велика, если сравнить с тем, что через дорогу, можно сказать, трехкомнатная квартира стоит те же самые деньги. 12 миллионов, или за дом отдать, за квартиру 12 миллионов, сколько там, 75 квадратных метров, либо за дом 150 квадратных метров, 14,5 миллионов. Как бы разница есть. При этом у вас своя парковка, свой земельный участок, где можно расположить и баню, и бассейн, ну и так далее. Это уже лирика. Что нас встречает? Здесь сразу же также идет козырек, который можно обыграть очень красиво, застеклить и сделать что-то типа зимнего садика небольшого, либо какую-то там хранить тяпку, не тяпку на улице. Ну, на фасаде дома, конечно, будет некрасиво. Ну, тут уже решать вам, что вам делать. Итак, проходим в дом. Здесь у нас, получается, располагается прекрасное место для шкафа, купе, либо, ну, какое-то сделать, ну, скажем так, расположить обувницу. Ну, короче, гардеробную можно здесь с этой стороны устроить. Соответственно, проходим дальше. Что мы имеем? Здесь идет гостевой санузел, он же, получается, идет у нас 4 квадратных метра. Здесь уже отштукатурено все песчано-цементной штукатуркой. В принципе, выводы сделаны. Все сделано. Проходим сразу же в большую кухню-гостиную. Кухня-гостиная идет 35 квадратных метров. Света в ней предостаточно. Обратите внимание, сколько окон получается. Здесь окно, здесь, получается, у нас будет располагаться, ну, у вас, располагаться диван. Выводы полностью сделаны электрикой под телевизор, интернет. Все сразу же выведено. С этой стороны также сделано удобно. Мне нравится, когда кухню-гостиную делят на 2 части. С этой стороны у вас идет конкретно зона готовки. Холодильник, допустим, да, здесь ставим большой пенал, где прячем котел. Тут же вы будете располагать теплые полы. Ну и, соответственно, здесь, вот, допустим, можно было бы расположить мойку. Смотрим, допустим, женщина моет посуду и либо что-то готовит. И тут же у вас видно, что делают супруг, дети на заднем дворе. Заднего двора предостаточно. Здесь идет 5 соток земли. К сожалению, выйти у нас не получится. Закрыта дверь. Это либо выходить, но в принципе все видно и так. Места здесь предостаточно. Также у нас на первом этаже имеется большая гостевая спальня. Спальня идет 16,5 квадратных метров. Здесь также все штукатурено, все по маякам. Нужно просто на раз шпаклянуть, и все будет прекрасно. Установлены хорошие, кстати, радиаторы отопления. Единственный момент, здесь пока не видно стяжки пола. Это застройщик сделает стяжку после того, когда вы сделаете теплые полы. Теплые полы застройщик не делает. Почему? Потому что он не знает. Сейчас многие делают теплые полы, допустим, полностью по всему дому. Кто-то этого не делает. Ну, тут, я думаю, много бюджета не уйдет, чтобы сделать теплые полы по дому. Здесь очень прекрасно сделана лестница. Здесь можно разместить какую-то кладовую. Тряпки, ведра и так далее. Вот так вот зашиваем это гипсокартоном. Здесь делаем дверь, и у вас отдельная дверь просто для, не знаю, для той же самой гардеробной или что-то угодно. Ну, короче, там можно очень много всего расположить. Давайте поднимемся на 2-й этаж. На 2-м этаже мы имеем также, ну, здесь также, видите, да, двойной свет, форточка, которая открывается. На 2-м этаже у нас идет большой санузел, 3 спальни и отдельная гардеробная. Санузел, получается, здесь у нас идет 6 квадратных метров.
Все вмещается с легкой. И душевая кабина, и ванная, и унитаз. В принципе, все можно здесь расположить. Проходим в первую спальню. Первая спальня идет 16,5 квадратных метров. Также все штукатурено, разводка электрики сделана, все в принципе сделано. Под сплит-систему также здесь не видно. Потолок на втором этаже идет балочное перекрытие, поэтому он подбит полностью USB панелью. Проходим, получается, во вторую спальню. Она идет 18 квадратов. Также под прикроватные тумбочки. Вся разводка, короче говоря, выполнена, все сделано. Проходим в третью спальню. Здесь у нас сделан арочный стеклопакет с шикарнейшим видом. Все есть. Можно обратить внимание, то, что я говорил, что вы можете приобрести трехкомнатную квартиру. Пожалуйста, вот он комплекс многоэтажек. Трешка там стоит 12 миллионов рублей. Ну, тут выбирать вам. Либо дом через дорогу за 14,5, либо там трешку 70 квадратных метров, 75. Или дом 150 квадратов. И, соответственно, большая гардеробная. Гардеробная прям тут все что угодно можно хранить. И при желании можно небольшую спальню детскую, либо кабинет сделать. Тут уже при желании. Что мы еще имеем? Ну, в принципе, все. Если вдруг кого-то заинтересовал данный проект дома, звоним, пишем. Телефон указан в видео. Также напоминаю, можем построить дом по вашему проекту на вашем земельном участке. Либо подобрать земельный участок в городе Краснодаре, либо пригороде до 30 километров. И, соответственно, построить на земельном участке вам дом. Минимальная цена дома 10 на 10 будет стоить на вашем участке 3 миллиона 600 тысяч рублей. Это будет газоблок, облицовка, кирпич. Кому интересно, звоним, пишем, будем рады помочь. Все, всем счастливо.